Рассмотрим сегодня противокашлевые, да, средства. Какие-то там разные средства. Какие у меня здесь разные средства есть. Вот это, кстати, вообще очень хорошее средство. Его можно с чаем или с водой. Я с чаем пью. Чай с молоком, чай без молока. Без разницы. Очень вкусный он. Капельки. Есть сироп, но я взяла капельки, потому что сироп пьешь как сироп. Например, вот как этот, да, сироп его пьешь как сироп. А это можно добавить в воду, в молоко, в чай, в кофе, куда хотите, да. Вот такой тоже препарат. Повторюсь, возможно, где-то. Я его даже не вскрывала. Ну, говорят, очень хороший. Ну, мне посоветовали, порекомендовали. И еще, пожалуйста, консультируйтесь с врачом. Вот понравилось вам что-то здесь? Почитали, купили, идите к врачу. Скажите, вот можно я это попью? И она вам скажет, можно или нет. Понимаете? Это очень серьезно. Вот тут иммунити, да, написано? Для иммунитета. Бустер. Укрепление иммунитета. Вообще есть много, конечно, средств от кашля, но вот это самое-самое-самое то, что крутое, понимаете? Ну, вы вообще не можете избавиться от кашля. Ну, никак у вас не получается. Вам плохо уже, вы не знаете, что делать, какие препараты прыскать в себя, там, сальбутамол, эуфилин, там, еще что-то, еще что-то, еще что-то. Ну, совсем ничего не помогает. Ничего от кашля не помогает. Не знаем, что делать, да? Чего только у меня тут нету. Вот смотрите, если вам реально ничего не помогает, ну, от сухого, да, кашля, смотрите, берете гербион. Кстати, я обратила внимание, что исландский мох, вот здесь, видите, написано, с исландским мхом, сироп с добавлением исландского мха. Он лучше, чем трава. Вот, ребята, правда, у меня есть трава, исландский мох и этот гербион, допустим, сироп. Это не реклама ни в коем случае, нет. Это мой опыт. Я не могла избавиться от кашля. Временно все что-то. Но теперь смотрите, это вот прям вот кто не может избавиться от кашля. Берем. Вот смотрите. Вот этот сироп, гербион с исландским мхом. Там есть разные. Есть с плюшем, еще с чем-то. 2 ложечки пьем, его сперва взбалтываем обязательно вот так. 2 ложечки, там мерная ложечка есть. 3 раза в день. Не надо его пить целый день. 3 раза в день. Затем вот такое масло тыквенное. Это я вот себе новую упаковку взяла. Пускай будет. И вот такое, да? Вот я уже допила почти. Его полезно пить, знаете, ребята, просто так, с чаем, с кофе с утра. Кстати, вот он разный бывает. Этот у меня вот темный, этот светлый. Я не знаю, чего это довесить. Если честно, я не вникала. Может, здесь в составе что-то. А может, они так вот выпускают его по-разному. Натощак, да? Ложечку чайную маслица вот этого тыквенного. Пока у вас не пройдет кашель. И вы увидите, как замечательно это помогает. Как у вас будет все отхаркиваться. То, что все сухое, отекшее у вас внутри. То, что вы там рвоту у вас открывает, да, при кашле, спазмы, у вас выворачивает наружу. Вот это вот должно вам помочь, понимаете вы? Оно вам должно помочь. Попробуйте. Теперь смотрите. Вот такая штука у меня есть. Это с аюрведа, да, дабур. Вот это тулси называется. Капли. Это индийский боярышник. Его пару капель там на 50 миллилитров, на 100 миллилитров. Я его пью с чаем. Я прям в чай добавляю. И он становится со вкусом. Чай у меня со вкусом. Очень вкусно. 2-3 раза в день. Ну, дозировку вы выбираете сами. Вот смотрите, когда я его пью на ночь, у меня все, сон. Он расслабляет, видать, кроме бронхов, расслабляет весь организм. Он для иммунитета, для поднятия иммунитета. И он вот именно для бронхолегочной системы тоже хорошо помогает. Там в описании есть еще что-то. Если вам интересно, я на каждый сниму обзор. Подробный обзор сниму. Это то, что мне понравилось.
Классно. И на ночь он именно расслабляет нервную систему. Не знаю, кому как, хейтеры, можете меня там со всех сторон обложить. В общем, мне он на ночь как успокоительное, а днем, утром нормально. Я не чувствую сна. И вот такой еще есть препарат. Мунаторил называется, сироп от кашля. В нем тоже исландский мох. Где тут написано? Давайте посмотрим. Давайте посмотрим. Его мукоадгезивная формула благодаря высокому содержанию полисахарида и меда действует в качестве защитного барьера. Она покрывает слизистую ротовой полости, защищая ее от контакта с внешними раздражителями и залечивает микроповреждения. Представляете? Оказывает бронхолитическое, отхаркивающее, противокашлевое, вот и спазмолитическое, что очень важно при сухом кашле, да, вот, когда у вас спазм, когда у вас выворачивает, противокашлевое делает действие, да, снижает вязкость мокроты, облегчает ее отхождение. Сухой экстракт исландского мха, обогащенный полисахаридом. В общем, если вам интересно, я сделаю прям конкретный обзор на Мунаторил, я его пропью, да, или дам тому, у кого кашель. И вот этот Тулси, я не делала отдельный обзор. Я могу ошибаться, по-моему, на тыквенное масло, на сироп я делала, но если не делала, я сделаю на эти обзоры прям подробные-подробные. Так что, ребята, поддерживайте, пожалуйста, канал, пишите комментарии. И всем пока!